Все таки повинна з часом зрозуміти, що вона людина незвичайна, а то, що ви бачите закритими очима, не, не, не бачачи, що де робиться, то це нормально, так і повинно бути. Спасибо. Спасибо. Дякую ми за побажання. С вітального дня. Одонаци две в місті Києві, ну сніданку, мультипликатор психолог художник. К тебе было страшно на Іврубаччині під час виступу, і коли ти вже розслабилася? Да, было страшно, потому что дело было в скорости, естественно, которая была высокая, такой высокой скорости я еще никогда не достигала, как с этой работы. Дело было в моей неуверенности в работе камер, потому что до последнего момента лично мой вот мой технический этот Стол и моя вся техническая установка давали сбои. То есть вы помните, я с вами связывалась, нас ту камеру повесили, так то они э, манируют неправильно ролик. Так что мы также занимались отсмотром э, ролика в viewing room и говорили с режиссерами под запись, они писали все наши рекомендации, потом мы видели, что в следующий съемки следующего прогона э, ничего не учитывала сделала совершенно все наоборот поэтому конечно у меня было момент волнения неуверенности в работе э, съемочной группы в работе сценической группы однако мы с ними нашли общий язык я говорила с ними по-немецки им это очень нравилось и в конце концов мы как-то пришли к, к какому-то общему взаимопониманию вау почему э, тебе э, участие в евробачении в 2011 раз З Мікою Ньютон супроводжували певні негаради і труднощі, і скандали, чому вони збереглися після виступу, коли вже ти повернулася в Україну. Поговоримо трохи пізніше. А зараз, оскільки визнав весь світ, навіть Голівуд, а я знаю, що ти виступала на приватному запрошенні була у Нурсутана Забаєва президента Казахстану, президента Польщі, окреме поздоровлення і запрошення було від президента Мальти. І Австралія про тебе знає Сідний, дивіться. Расскажи про выступ. Это профайл был все-таки норвежский. Это было для кронпринца Норвегии сделано год назад. А, а в Апсидные а я выступала с. Началось это зимой. Вот это, это сразу после Нового года мне написала арт-директор сети YouTube, которую я очень люблю, и который, оказывается, любит мое творчество. Зовут его Крис Дичезаре, это итальянец, итальянское происхождение, живет в Америке, по-итальянски не говорит. И пригласил поучаствовать в финале галоконцерта YouTube Symphony Orchestra, который вот будет второй раз, проходил всего лишь второй раз в истории мира. Это грандиозное мероприятие в котором собрано огромное количество музыкантов после длительного отбора в ютубе. То есть команда была интернациональная, мы выступали в сиднейской опере. Это вот эта вот красивая uh -huh. такая штуковина. Впечатления невероятные. Австралию я очень полюбила и надеюсь, а ты что... -то? Ступає в Україні. Ми хочемо, щоб ти ми тебе бачили на українських сценах. Аксенія Симонова. А, коли свою роботу з піску присвятила великій вітчизняній війні. І коли ця робота з'явилася в інтернеті на Ютубі, поставлений був рекорд. Світ переглянув 18 мільйонів разів. За що тобі дякую. Навіть 19. Далі буде ще 20. А, у нас є дзвінок, Давайте візьмемо слуху. Алло. Алло. Доброго вам. Доброе утро, канал один плюс один. Огромное вам спасибо, что у вас сегодня такой замечательный гость, Ксения. Вам, вам огромное спасибо, мы вас с удовольствием всегда смотрим. К сожалению, вы не так часто даете интервью. У меня к вам немножко женский вопрос. Как творческая натура, как художник, почему-то существует такое мнение, что художник творит, когда у него немножко что-то не складывается в личной жизни. Я хотела бы спросить, как у вас с личной жизнью? Существует ли в вашей жизни любовь и как она влияет на ваше творчество? Да, в моей жизни существует большая любовь. Мой любимый муж, который, собственно, и предложил мне заниматься таким необычным делом. У меня есть любимый сын, поэтому в моей жизни много любви. У меня два любимых мужчины. Один маленький, другой большой. Очень друг на друга похожи. Сегодня моему маленькому мужчине вот прямо сегодня исполняется три года с половиной. Три с половиной ручки. Димочка при этом смотрит. А, І про до Євробачення все таки розвій міф і розкажи всю правду, тому що ми знаємо, що певні речі роздмухували і журналісти. Де та є правда? Тому що е, ми знаємо, преса писала про те, що ти посварилася з командою Мікі Ньютон і продюсером. Е, що насправді сталося? Я дуже щаслива, що Счасні знімають камери і не беруть інтерв'ю журналісти, які не мог можуть немножечко. Переставить местами слова. Заявляю совершенно официально, никакого скандала не было. И отношения были нормальные. И отношения сохранились нормальными. И с продюсером, и с певицей, и с командой. и Со всей командой работала очень хорошо. А было разное несколько фраз в прессе, которые э, перекрутили и обозвали скандалом. Я думаю, что это произошло, потому что я очень старалась. Вот два года уже работаю на сценах. Старалась, чтобы с моим именем не было связано вообще никакого скандала. Никогда слово «скандал» не стояло бы с фамилией Симонова. И вот в этот раз им это удалось. И интернет взорвался. И очень неприятно, что после этого мифического скандала мои поклонники говорят и пьют всякие неприятные вещи о Мике. Мне это неприятно, потому что она хороший человек, была работать приятно. И никакого скандала не было. Вам хочу сказать совершенно официально. Официально, шановная украинская пресса, скандалов в межсекционе Симоновы и Микою Ньютон и ее командой не было. Все мирно, все доброе, стосунки традируют. Да. Ну, отношения продолжаются потому что мы закончили сотрудничество у нас были отношения партнерские не дружеские хорошие партнерские теплые отношения в рамках работы потому что мы ну, вообще друзья все мои друзья детства поэтому тяжело мне говорить о дружбе какой-то а, вот а, имело место несколько прецедентов так называемых ну все рабочие моменты конечно о которых говорить я не буду, потому что это даже не стоит того, чтобы об этом говорить. Да, я работаю с другой музыкой все время. Работала с симфонической музыкой, все время работаю с концертами симфонической музыки. И джазовой, и люблю рок. То есть с популярной музыкой я выступала впервые. И... Но это был новый опыт, интересный достаточно. Сейчас я буду выступать 6 числа в Флоренции, с Тосканским. Огромный проект, уже полгода готовились. З Тосканським симфонічним оркестром буду 40 минут подряд рисовать. по 4 сезони в которые які будуть грати подряд. Це моя любимая вещь взагалі. Колись Ксенія, ти сказала про те, що а, в твоїй роботі, пісочній роботі, в твоїх картинах, в твоєму, в твоєму кіно, в твоїй анімації герої живуть окремо від тебе. Я бажаю всім нам, щоб ці герої, яких ти малюєш і даруєш нам свою творчість, щоб вони жили з нами, з глядачами, споглядали ми. Те життя, яке ти твориш своїми руками. Тобі дякуємо, і можна Спасибо. колись станеться так, що мрія здійсниться, і в сніданку з день присудити ти, ти принесеш